Приятный, нежный, очень ароматный ликер, напоминающий Бейлис, совсем просто приготовить в домашних условиях из самых доступных ингредиентов. Крепость ликера можете регулировать сами. Ароматизируйте сливочный ликер щепоткой корицы или ванили, получится еще вкуснее. Подготовьте ингредиенты. Смешайте все ингредиенты в сотейнике, кроме водки. Доведите до кипения. Дождитесь растворения сахара, затем охладите. Сливочный ликер готов.